Всім привіт, народ, з вами Закарпатський блогер. Відосик я змонтірував. Викинув його на канал, ви його ще здивитесь, і як вам сказати, він реально офігенний. Там були дуже-дуже прикольні моменти. Я чесно постарався на славу. І кстаті, да, лучше прислухатися до свята того мужика. Правильно говорю. Так що погнали. Ну, ви крутій ідеа. Вот. А какие моментики вам? Может, что вам? Может, рожу скорчить? Как, какие моменты вас, вас интересуют? -то? Ну, или, или что люди там говорят вам интересно? Или просто у вас коллекция фотографий людей, с которыми вы общаетесь? Ну, просто интересно. Здравствуйте, молодой человек. Привет. О, я уже старый. Я уже старый. Насколько ты старый? На богато. На богато. На богато это понятие относимо. вот. А как вы думаете? ,少... Ну, ну на сколько 머, я выиграл? Ну, я выиграл? 18 максимум. 27. ну, почти. Juan... Ну, почти. 25. 26. 19. 19. тут ее. Это, Это же херня, знаете, вы, знаете, вы 94%. меня еще пожалели, но есть такие люди, которые мне дают и 30. Мне к камера тоже дает 35. Ты что, в туалете ховаешься? Известно. Ну а что ты там ховаешься? А чего не? Ну, ты что, и кофе туда принес. Известно. Табе розетка кейс в туалете. Да. Да ты просто я не знаю, как даже тебя назвать. Ты везучий, чувак? Ну понимаете? да. Спасибо. Ты тоже. То у тебя шторки с бананчиками, или с арбузами, да. я не могу что понять. Что все говорят, что это бананчики? Да, оно похоже на бананы, просто понимаешь? Да, все говорят, что это бананы. <laughs> это спортсмены. Мы В секунду, спортсмены. Секунду, секунду. Что, погнали? Мы с тобой. Да, другой нема, Яры, рекомендую. Банки нас боятся, блядь, А где подруга, а подружка где сюда текла, блядь. Я рекомендую. Ярик! Ярик! Я бачок! Бачок в пути! Ярик, вылазь нахуй, блядь! Вылазь нахуй! Я качка. Здрасте. Привет. Нифига себе, у вас там паук. Чувак. У вас червоний чайник. Вау, да й гала для посуду. Ого, та що, шо й доска, щоб різать колбаску. Та це моя мечта. Ой, який хорошенький! Я видишь, сколько дива? Да, тебе не видно даже. Да? Вітаю тебе! Вітаю! Спасибо! Ты меня больше испугала, чем привитала. Ага. Ну пошли. Я чувствую, я в тей чат рулет, и сегодня. Это монтаж. Монтаж. Хорош! У тебя, у тебя есть шанс выбрать с, с трех пунктов одно. Смотри, я прыгаю с окна. Он Б. бьет мне yeah. Лясь, yeah. Или я отжимаюсь 10 раз. Мбят, елящ. Окей, Димон, давай, леща давай. Димон, леща. Леща. Да руки вниз. Я не могу Привет. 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 дела? Нормально, Привет.

Главное не в 25. Откуда такий? О, привет! Слухай! Чекай, тихо, стоп-логер! Слухай, слухай прикол. Да. Продай ей купи травмат. Купив травмат, віддай епад. Класна шутка. ми тебе шукали вже дуже давно. Ну, у мене тут ракурс на камельфо. я на духу. А что ты там робишь? Живу. Я Карлсон. Это жулики. Они замышляют зловещее преступление на крыше. Ничего не рже. Я думал, что он просто меня узнает. Ты Я тут. На дворе? Не, в а что так там? Ну, Светла нема, наверно. Ага. Здрасте. Здрасте. Что там? Ничего. Что? Что? Девять. Э? Понял, да? О, все языка вывали и вообще бэб-бомба. Иди по глаза. Класс! Я тебе видосик ставлю спасибо! Совет, хочешь такой, самый настоящий? Давай. Вот, ну, как мужчина мужчине. Давай. Смотри. Значит, ты... А, ...никогда не работаешь за жопа часы всегда работай на конечный результат, до конечного результата. То есть на время, на то, что там у тебя уже, смотри, жопа часы, это что? Ты пришел там к восьми, а в шесть часов, бзынь, звонил, все, я уже домой. Вот. Или там обед настал, значит, жопу оторвал от Но ну, это к работе уже имеют многие есть, но офисные работники. Те вообще, вот пришел, на билет сел, что он там сделал, какой там у него результат. Результат нулевой, главное, чтобы жопа часы отработать. И ему платят за жопа часы в конце месяца. Заработную плату выдают за жопа часы. Ты таким никогда не будешь. Даже когда станешь начальником, на табуретку жопу посадил, пришел к этому времени, пошел к цех, пошел к рабочим, пошел там Чертежи открыл, понимаешь, посмотрел, как это черт выглядит, посмотрел, если не, не понимаешь ничего, пошел там проектировщикам. разъясните мне, раз, не стыдись получать информацию от любых, от всех людей, либо это для тебя была польза. А потом всосешь это в себя, и будет это твоим знанием глубоким, глубоким. Мне кажется, это правильно. Вот с такими глазами, как у тебя, с мудрыми толковыми вы должен понимать, на что надо ориентироваться, чтобы не потерять много времени зря. Просто сразу вот сориентироваться и все. При любом, я тебе скажу, я, я старший коммунист был в авторитете. А при капиталистах, вот до пенсии, я пять раз увольнялся. И это было вопреки желаниям капиталистического начальства. Они все не хотели меня отпускать, потому что я ходил еще, там, где платили больше, и туда уходил. Даже, ну, сколько уговаривали, никогда не оставался на старом месте. То есть, надо прочувствовать этот момент, когда ну, ты потом пойдешь, это приведет к тебе. Когда уже пора уходить, когда эта вот организация накроется медным а ты заранее, за полгода, за годик раньше скажешь, так, ребята, а теперь извините без меня. Ну, як что ты скажешь, как центральная центральной улицы Киева. Угу. А как центральная центральной Я просто еврей. Что ты постел? Зверя последнего любого узнавать умею я и там, шусь там, шусь там, шусь там. И жука, и вара. Серый. Что там? Я тебе говорю, тут заяц серый, давай. Офигенно. Скажи. Офигенно. Ага. Я бы тоже себе такую игрушку Мне интересно, с этим зайцем что-то случится или нет?